свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Аллилуйя, Господь, аллилуйя, аллилуйя Тебе. Господь, аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Христос. Аллилуйя Тебе, Господи. Аллилуйя Тебе, Владыка. Аллилуйя, Господь. В этот день я хочу восхвалять Тебя еще больше. Я хочу прославить имя Твое Божие еще громче. Господь, когда я вспоминаю о Твоей благости, о Твоей милости, как могу я на место устоять? Как же могу, Господь, я на место устоять? Когда я вспоминаю о милости, о благости, о чудесах Твоих. Когда, Боже, я вспоминаю о Твоей защите, безопасности и охране. Боже, когда я вспоминаю столько раз, Боже, Твое исцеление было частью меня. Боже, когда я вспоминаю столько раз, Господь, Ты просто оберегал, хранил меня. Когда Ты выводил, Боже, из обочин. Когда, Боже, Ты выводил, Боже, из ямы. Господи, когда Ты исправлял, направляя правильно. Господи, когда приходила депрессия, но Ты сразу давал твердость, Ты сразу давал утешение. Когда дьявол, Боже, обвинял в чем-то, но Ты приходил, Ты говорил: нет, я не обвиняю Тебя, но я также не поддерживаю это, но я хочу, чтобы Ты исправлялся и шел дальше. Господь, я благодарю Тебя сегодня. Я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя, Бог мой, любящий Иисус, любящий Христос, любящий, о Господь Бог, ибо так Ты возлюбил мир. Господь, Ты так возлюбил. Ты настолько широко, настолько, Боже, глубоко, Господь. Боже, настолько, Боже, Твои объятия, Ты возлюбил мир, Господь, что отдал Сына. Да, Господь, Ты отдал Иисуса. Ты отдал Иисуса ради меня. Господь, Ты отдал Сына ради меня. И сегодня я жив. Сегодня, Господь, я на этом месте. Я оставил, Господь, то, где я живу. Я пришел, Господь, и я здесь, на этом месте, для того, чтобы сказать спасибо Тебе, как тот прокаженный, Господь. Он пошел в храм, он показался, и он был исцеленным. И он сказал: я не могу так просто стоять. Я должен вернуться, чтобы поблагодарить. Я должен вернуться. Господи, я здесь. Я возвращаюсь в дом Твой, Господь. То место, где я получаю слово. То место, где я получаю пищу. То место, где я получаю, Господь, наставление. То место, где я получаю, Божье ободрение. То место, Господь, где моя вера, Господь, на основании Твоего слова укрепляется. То место, где я получаю, Боже, направление для своей жизни посредством Твоего слова. То место, Господь, с помощью которого, Боже, с помощью слова, которое здесь получаю, моя семья, Господь, укрепляется. То место, где мой дух, он питается. Господь, и я здесь. Это место, где я встречаюсь с Тобою. Это место, где есть лестница, где лестница опирается на эту землю. Это здесь то место, которое Ты избрал, которое Ты именовал, Господь, своим именем. Место встречи с Тобою. О, Боже мой, спасибо Тебе, спасибо Тебе, спасибо Тебе. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю за это место, за дом Твой. О, Господь, я благодарю за дом Твой. За дом Твой, Господь. За дом Твой, Господи. За это место. За это место. За это место, Господи. И я убежден, что как и прежде, Господь, как Ты не оставлял нас, так же и сегодня, Господь, Ты имеешь что, Господь, говорить для нас. Ты имеешь что нам сказать, Господь. Ты имеешь слово для нас.
Господь, мы имеем ожидание, и мое сердце открыто пред Тобою. И мое сердце открыто, Господь, пред Тобою. Мое сердце открыто пред Тобою. Мое сердце открыто. И я молюсь. Я разрушаю всякое осуждение, которое дьявол может принести в жизнь людей. Я разрушаю всякое осуждение. Я разрушаю всякую вину. Я говорю во имя Иисуса Христа, мы разрушаем дух вины, дух осуждения. Прямо сейчас мы говорим нет этим духом. Это производные дьявола. Мы не принимаем это, мы принимаем жизнь. Ибо Иисус, Ты умирал на кресте, чтобы мы обогатились, чтобы мы имели жизнь, и мы имели с избытком. Мы провозглашаем прямо сейчас. И я утверждаю жизнь Божью в каждом из нас. Жизнь Божью в Твоей церкви. Жизнь Божью в наших семьях. Жизнь Божью в каждом служении. Жизнь Божья, Господь. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим и славим Тебя. О, поклоняемся Тебе, Господь. Поклоняемся имени Твоему. Благословляем друг друга прямо сейчас. Благословляем друг друга. Именем Твоим, Господь. Именем Твоим, Господь. Мы благословляем друг друга. И, Боже, мы благословим наш город. И мы будем вместе прославлять нашего Господа. Аминь. Спасибо Тебе, что Ты наставляешь нас на всякую истину. Мы благодарим Тебя. Аллилуйя, слава Тебе. Аллилуйя, слава Тебе. К хвале перед Тобой склоняются сердца и небеса землей превознесут Творца. Наш милостивый Бог, Ты верный и благой, Ты тот, кто пролил кровь, явил свою любовь. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. В Тебе вся жизнь, Господь, ведь Ты один любовь нам вечность даровал. Иисус, Тебе хвала. Иисус, Тебе хвала. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог.
троне славы, и вовеки будь прославлен, ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен, ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред тобою, святый Бог. О, Господь, мы просто провозглашаем сейчас, что сотни тысяч поколений, что сотни тысяч людей в этом городе, миллионы людей в этом городе, в этой стране, они преклоняют свои колени пред Господом Иисусом Христом. Аллилуйя. О, Господь. И каждый язык исповедует, что Ты, Иисус, есть Господь. Будь прославлен. Благодарим Тебя, Отец. Благодарим Тебя, Отец, за каждое мгновение нашей жизни, за то, что Ты любишь, за то, что Ты наполняешь, за то, что Ты ведешь, за то, что Ты благословляешь, за то, что мы не сироты, но дети Твои. Спасибо Тебе за Твое отцовство, за Твою любовь.
троне славы, и вовеки будь прославлен, ты достоин, святый Бог. Преклоня свои колени, сотни тысяч поколений пред тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен, ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени, сотни тысяч поколений пред тобою, святый Бог. Все то, что мешает нам прославлять Тебя, Отец. Пусть уйдет все, что мешает прославлять Тебя. Во имя Иисуса Христа. Господь, дай нам являть эту любовь и свет этому миру. Во имя Иисуса. Пусть у нас будет Твоя вера, движимая любовью. Да будет свет наш светить. И полюби между нами, все вокруг узнают, что мы Твои. Спасибо Тебе. Аллилуйя, Господь Иисус, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur Jésus, merci à toi. Ты здесь среди нас. Tu es ici parmi nous. Мы во Христе Иисусе. Nous sommes en Jésus-Christ. Древнее прошло, и теперь все новое. Tout ce qui est ancien est passé, maintenant tout est nouveau. Все новое, Господь Божий, с Тобою и вместе, Господь, с Тобою. Tout nouveau avec toi et en toi. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, что Ты любишь нас. que tu nous aimes. Благодарим, Nous te remercions что Твое Слово живо и действенно. que ta parole est agile, elle est puissante. Благослови нас, Господи, сегодня посредством Твоего Слова. Bénis-nous aujourd'hui au travers de ta parole. Пусть это Слово сегодня Que cette parole d'aujourd'hui, влияет на наше мышление. qu'elle puisse influencer dans notre manière, sur notre intelligence. Пусть это Слово сегодня Et que cette parole aujourd'hui, поможет нам qu'elle puisse nous aider, стать еще ближе к Тебе. devenir encore plus proche de toi. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Благословение большое. Спасибо, пусть Бог нас благословит. Спасибо большое. И рад всех вас приветствовать. Je suis très content de vous saluer, vous tous. Мы в Доме Божьем, мы в Церкви Божьей. Nous sommes dans la maison de Dieu, nous sommes dans l'église de Dieu. И я хочу вам передать большой привет от пастора Марлен. Je vais vous transmettre les salutations de la part du pasteur Marlène. Я был с семьей, и также мы были вместе с Давидом, ездили туда в прошлые выходные. Le week-end passé, nous étions avec David et toute ma famille. On était à Québec, on nous avait invités. И служили там в субботу вечером и в воскресенье. Et nous avons servi le Seigneur là-bas le samedi, dans la soirée et dimanche. Это было очень хорошее время, C'était un bon temps, хорошая церковь. une bonne église. И на самом деле Бог благословил хорошим, так скажем, словом. En réalité, le Seigneur a béni d'une bonne parole. Поэтому они были благословены. Voilà pourquoi ils étaient bénis И я тоже был весьма благословлен. et moi j'étais également béni. Важно, когда ты делишься словом, Ce qui est important quand tu partages la parole, понимать, что это не слово, которое ты хочешь
просто делиться на то слово, в которое церковь нуждается. Et de comprendre que ce n'est pas juste la parole que tu dois partager, mais c'est la parole pour laquelle l'Église en a besoin. Amen. Amen. И просто это было сильно увидеть, что на самом деле то слово, которое Бог дал, это было два совсем разных собрания, что церковь была благословена. Et c'était très puissant de voir que la parole que le Seigneur avait donnée, bien que c'était deux cultes différents, mais c'était la parole dont l'Église en avait besoin. Поэтому слава Богу, что мы можем сотрудничать, мы можем служить друг другу, каждый тем даром, который Бог дал. Voilà pourquoi c'est une bonne chose que nous pouvons collaborer avec d'autres églises et partager le don que le Seigneur nous a donné à chacun. Amen. Поэтому Amen. большой вам привет. Voilà pourquoi des grandes salutations vous a été transmises. И также сегодня большой вам привет от пастора Михаила Скуматова, это тот, через который я уверовал. Et également aujourd'hui, un grand bonjour de la part du pasteur Michael Skumatov. C'est la personne au travers duquel je suis venu au Seigneur. И который играл и играет большую роль в моей христианской жизни. Et c'est une personne qui a joué et qui continue à jouer un rôle très important dans ma vie chrétienne. Сегодня с ним утром мы разговаривали, он передал большой привет всей церкви. Et nous avons parlé avec lui ce matin et il a transmis les salutations à toute l'Église. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Конечно, всегда приятно быть у себя в той церкви, где ты обычно бываешь, где считаешь своей церкви, своей не в том плане, что это моя как собственность, но церковь, к которой я себя отношусь. Bien sûr, c'est toujours plaisant et agréable de se trouver dans son église. Je ne dis pas l'église que j'ai créée, mais l'église dans laquelle je fais partie, je suis membre. Всегда прекрасно увидеть вас, увидеть родные лица, увидеть своих братьев, своих сестер, увидеть тех, с которым ты просто вместе идешь в служение. C'est toujours une bonne chose et c'est toujours agréable de voir des personnes, des frères, des sœurs pour lesquels vous marchez ensemble dans la connaissance du Seigneur. Amen. Amen. Поэтому еще раз рад всех вас видеть. Voilà pourquoi une fois de plus, je suis content de vous Пусть voir Бог благословит наше собрание сегодня. et que le Seigneur bénisse le culte d'aujourd'hui. И слово, которое я буду делиться, La parole que je vais partager лишь aujourd'hui, название моей темы, le thème, я думаю, что, возможно, это возьмет 2-3 собрания. certainement ça prendra deux cultes, 2 или 3 собрания ça вполне prendra возможно. 2 ou 3 cultes. И называется так: Бог любит нас. Le thème, Dieu nous aime. Бог любит нас. Dieu nous aime. И я не буду спешить, это не будет такой как бы проповедь, чтобы сильно, я хочу немножко постараться как бы, это учение, но постараться сделать не настолько глубоким, то есть как-то, чтобы мы понимали, куда мы идем. Et je ne veux pas courir dans l'enseignement, c'est un enseignement que nous devons faire à soi pour que nous comprenions où nous allions. Бог любит нас. Dieu nous aime. Конечно, я обобщал сразу, что Бог любит нас, но вообще я могу сказать, Бог любит тебя. Et je le dis de façon générale, mais j'aurais pu dire que Dieu t'aime. И, конечно, если Он тебя любит, Он и меня тоже любит. Bien sûr que s'il t'aime, certainement, il m'aime aussi. И вопрос интересный, Он любит меня, Он любит тебя. А почему же Он любит нас? Почему же Он любит меня? La question intéressante qu'on se pose, il t'aime, il m'aime, et С pourquoi il какой nous aime? стати? Sur quelle base il fait cela? Я думаю, что ни один человек не сможет привести достаточно доводы или же объяснения, почему Бог его любит. Je pense qu'il n'y a pas une personne qui peut expliquer exactement pourquoi le Seigneur l'aime. Или который может привести, как сказать, ну, основание, вот, он меня любит, потому что вот это здесь. Qui peut expliquer que Dieu m'aime à cause de ceci et de cela. Аминь. Amen. Итак, на самом деле, почему мы думаем, что Бог нас любит? En réalité, pourquoi nous pensons que Dieu nous aime? И, как я сказал, что, ну, по крайней мере, мне
ya daje kaka da duma yu yani maguna itsi daje adil argument pachumu ondo jemia lubit. Vous savez, même moi, quand je pense, je ne peux pas trouver un argument pour expliquer pourquoi Dieu m'aime. No muznajem sto Bog lubit Mais nous nas. savions que Dieu nous aime. Knigi Dans le livre de Proverbes, chapitre 3, spiata po shestom napisano taki slava. du verset 5 au verset 6, il est écrit: Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай его, и он направит стези твои. Confie-toi de tout ton cœur en Yahweh et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Pense à lui dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Очень интересный стих. C'est un verset très intéressant. Надейся на Господа всем сердцем твоим. Confie-toi en tout ton cœur en Yahweh. А с какой стати я должен, как, извините, на него надеяться? Sur quelle base, excusez-moi, je dois m'appuyer sur lui? И еще больше, не полагай на свой разум. Et il a encore dit, pense à lui de toutes tes voies. То есть, чтобы я не уповал на свой разум, на то, как я мыслю. Et ça veut dire qu'il ne faut pas que je fasse confiance ou bien je repose ma confiance sur mon intelligence. Во всех путях твоих познавай его. Dans toutes tes voies, tu dois le connaître. Он направит стези твои. Il aplanira tes sentiers. Конечно, хорошо, если, когда мы говорим о путях, я говорю о путях, допустим, там я хочу сдать экзамен, там какое-то благословение, там легче. Но написано во всех путях, то есть другими словами, во всех путях означает, даже когда это путь, скорбь или путь трудности, там я должен познавать Бога. Et bien sûr, quand on parle des voies, et c'est beaucoup plus facile pour nous quand c'est des voies, je dois donner un examen ou bien je dois avoir une bénédiction. Mais ici, on dit tu dois lui confier toutes tes voies. Ça veut dire que même là où quand tu es dans des difficultés, tu dois te confier au Seigneur. Во всех путях Dans toutes tes voies, познавай его. tu dois te confier à lui. Наши пути, как известны, разные бывают. Et nos voies, comme nous le savions, sont souvent différentes. Есть времена, когда как-то путь более-менее, так скажем, ты понимаешь, о чем речь идет. Il y a des moments où parfois tu es dans une voie, tu comprends à peu près de quoi, qu'est-ce qui se passe. On va- Легче немножко, как бы, полагаться, повериться ему. C'est beaucoup plus facile de se confier Но en есть, lui. когда у тебя намного даже не то, что уповать на него. У тебя даже наоборот даже вопросы. Господи, может быть, это ты автор этого? Et il y a des voies parfois, c'est pas juste se faire confiance en lui, mais parfois tu te poses la question, Seigneur, est-ce que c'est toi l'auteur de ce que je vis? Может быть, это ты сделал? Peut-être c'est toi qui as fait cela. А Библия говорит нам, во всех путях. La Bible déclare dans toutes tes voies. Я здесь не говорю, что Бог автор, Бог является автором каких-то бед или трудностей. Я просто показываю, что написано, что во всех путях познавай его. То есть оказывается, что какой бы ни был путь, какая бы ни была ситуация, какая бы ни была проблема, или что в этом ты можешь познать Бога. Je ne suis pas en train de dire ici que le Dieu est l'auteur de nos difficultés. Je veux dire seulement la Bible déclare que dans toutes nos voies, nous devons se confier en lui. Это немножко не клеится, это немножко не подходит, это немножко не ассоциируется с тем, как мы мыслим. Et cela ne s'associe pas de la manière comment nous réfléchissons. Потому что наш разум как-то по-другому функционирует. Parce que notre intelligence, notre cerveau fonctionne d'une autre manière. Поэтому очень важно мышление. Et c'est très important la manière dont tu réfléchis, ton intelligence. Как же я могу полагаться во Comment, всех путях на него? Ну comment как? je peux me confier en lui dans toutes mes voies. Важно для нас Ce qui est important pour nous, обновление c'est le renouvellement нашего мышления. de notre intelligence. Потому что правильное мышление Parce que la bonne intelligence производит или же приводит к правильной жизни. produit ou amène à une vie qui est normale devant le Seigneur. Но мышление неправильное или же необновленное La mauvaise intelligence ou bien l'intelligence qui n'a pas été renouvelée может также привести, то есть так или иначе наше мышление нас куда-то приводит. peut apporter, qu'on le veuille ou pas, notre intelligence nous apporte quelque part.
to как мы мыслим, La manière dont nous через réfléchissons, время это будет то, как мы будем поступать. avec le temps, c'est la manière de comment nous И agissons. следственно, мы будем вкушать плоды от того, как мы поступили. Et par conséquent, nous allons manger des fruits, comment nous avons agi. Поэтому важно наше мышление. Voilà pourquoi ce qui est important, notre intelligence. И тема, о которой сегодня я буду говорить, Le thème que je vais partager aujourd'hui, это Бог любит нас. c'est Dieu nous aime. Бог любит нас. Dieu nous aime. Если мы сможем с вами осознать, или же принять, или же понимать, получить откровение о Божьей любви к нам, Si nous pouvons comprendre, recevoir ou bien contenir l'amour de Dieu envers nous, то это изменит многие вещи в нашей жизни. cela va changer beaucoup de choses dans notre vie. Это изменит даже то, как мы мыслим. Ça va même changer comment nous réfléchissons. И, соответственно, то, как мы поступаем, и, следовательно, мы будем вкушать другие плоды. Et par conséquent, comment nous agissons et nous allons avoir d'autres fruits. Поэтому слово, которое мы говорим, Бог любит нас. Voilà pourquoi la parole dont nous disons que Dieu nous aime, Но было бы неплохо понимать, попытаться, по крайней мере, понять то, что нам возможно понять. По крайней мере, слово Бог, Он любит. Вот это слово «любовь». Что оно в себе включает, когда мы говорим «Бог любит нас»? il aurait été très important, très intéressant de comprendre le mot amour. Dieu nous aime, qu'est-ce que ça veut dire? Потому что, знаете, на русском языке немножко есть ограничения с этим словом. Il y a quand même des limites par rapport à То есть à мы ce mot. ограничены в его использовании, так скажем. Nous sommes limités pour son utilisation. Потому что я люблю свою жену. Moi, j'aime ma femme. Я люблю свою собаку, допустим. J'aime également mon chien, Вы par exemple. понимаете? Vous comprenez? Я люблю своего брата. J'aime mon frère. О, я люблю жареную картошку. Oh, j'aime la pomme de terre chaude, Жареную. qui est Фрит. frite. Что картошку люблю, Que j'aime la pomme de terre, что собаку Чаки люблю, que j'aime le chien qui s'appelle Chuck, что крыса, которая у меня дома, у моей дочки есть крыса, что она свою крысу любит, я терплю. et que ça soit la Тут другое souris, слово я подбираю для себя. le rat que ma fille en a à la maison qu'elle aime. Bon, là, je change de mot. Moi, je supporte. Я терплю, но она любит своего. Je Вы понимаете? supporte, mais То elle есть, aime son rat. как-то странно. Ici, c'est vraiment... Если взять только это слово «любить», тогда получается, что если я люблю жену, неужели я люблю жену, моя дочь, она любит свою маму, это точно, то она любит тоже Христу. Ну, разве можно поставить знак равенства, так как она любит маму, она любит Христу, значит, она любит той же самой любовью и маму, и Христу? Да нет. Ici, on peut se poser la question, quand on utilise le mot amour en russe, moi j'aime ma femme, ma fille aime sa mère, elle aime également son rat. On peut se poser la question, est-ce que c'est la même signification de l'amour qu'on peut mettre en jeu? Конечно, иногда нам приходится подбирать другие слова, чтобы это выразить. Знаете, иногда мы говорим «мне нравится», вот, «мне подходит». Мы иногда ищем какие-то альтернативные варианты для этого. Souvent, nous trouvons d'autres alternatives pour exprimer ce que nous aimons. Nous disons, moi j'aime ceci et j'aurais bien voulu aimer celui-là. И Новый Завет, он написан на греческом языке. Et le Nouveau Testament est écrit en grec. Поэтому, и когда переводили, в основном, как бы там ни было слово, использовали слово «любовь», хотя оно имеет немножко разные направления. Et quand on a fait la traduction, c'est bien sûr le mot amour, mais il a différentes définitions ou bien explications. Есть 4, так скажем, слова на греческом языке, которые на русском переводятся как «любовь». Et il y a 4 mots en grec qui veulent dire amour en russe. И не думайте, что это скучно, ну к чему мы это? Мы куда-то идем, я скажу, что я буду учить, я не спешу,
budu učit i ta važna je tema učena. Et nous allons quelque part, c'est un thème qui est très important. Je vais enseigner et puis nous allons comprendre, nous allons. Pierwsze słowa, które используют, или одно из слов, которые используют, Un des mots ou bien le premier mot qui est utilisé pour expliquer это cela, слово agape. c'est le mot agapé. Это любовь в наиболее широком смысле этого слова. То есть это любовь, которая приписывает, да, как Божью любовь, которая широко, она глубоко, она долгая, она все атрибуты, которые есть, вот, возьмите 13 глава Коринфянам, вот именно оно есть. Et quand on parle de agapé, c'est comme vous prenez le livre de Corinthiens, le chapitre 13, c'est l'amour de Dieu, l'amour la plus grande qu'on peut utiliser, qui est générale, qui englobe tout. И другое слово, которое используется как любовь, это слово storge. Et l'autre mot qu'on utilise pour exprimer l'amour, c'est ce qu'on appelle storge. А сторге это называется как бы социальное, это привязанность, если мы могли бы, по-нашему сказать, это привязанность, как бы там к семье, к отечеству, к родине, вот это как это, если, легче говорить, как привязанность. Et ce mot storge qui veut dire égal amour, c'est d'être rattaché à la société, à sa famille, ça montre cette attirance. Также есть слово филео. Il y a aussi le mot philéo. Это дружеская любовь, как друзья. Я люблю моего друга. Et ça, c'est l'amour entre les amis, quand tu peux dire que j'aime mon ami. Я люблю друга, но я не люблю друга, как я люблю свою жену. J'aime mon ami, mais je ne l'aime pas comme j'aime ma femme. Оно отличается. C'est différent. И также есть слово эрос. Il y a aussi le mot eros. Это страстная любовь, это в основном используется, когда речь идет о семье, то есть люди, как взаимоотношения в семье и так далее, вот это эрос. C'est le mot qui est utilisé. То есть, когда есть сильное влечение, страстная любовь, вот это как эрос. Quand on a un amour, c'est dans la famille, c'est entre deux personnes, quand ils s'aiment, on utilise le mot eros. Можно говорить слова как интимность, интимное и так далее. On peut utiliser le mot intime ou bien un amour intime. И часто, когда говорят именно о Боге, о Его любви, используют слово агапе. Souvent, quand on parle de Dieu, on parle de son amour, on utilise le mot agapé. И для нас это может ни о чем не говорить, не показывать разницу, но, как я скажу, что это учение, поэтому я не буду спешить, я буду мало-мало идти для того, чтобы мы имели лучшее понимание. Когда мы смотрим, допустим, историю Петра, Et pour nous, certainement, ça ne veut rien dire. Comme je dis, on va aller petit à petit, je vais aller en profondeur, je vais expliquer. Quand on voit l'histoire de Pierre, Петр – это один из тех, когда Иисус говорит, что один из вас, он предаст меня. Pierre, c'est un des disciples, quand Jésus a dit qu'un de vous va me trahir. Он сказал, нет, как это? Может быть, они, но точно не я. Il a dit, comment cela? Non, peut-être eux, ils vont te trahir, mais moi, je ne Я pourrai jamais te trahir. никогда, что бы ни случилось, я с тобою. Peu importe ce qui va arriver, moi, je serai toujours avec toi. То есть, фактически, он, другим словом, я тебя люблю, тоже любовь, которую ты меня любишь. То есть, как божественная любовь. En d'autres mots, il voulait dire que moi aussi, je t'aime de la même amour que tu m'aimes, l'amour divin. Но Иисус сказал, что ты, прежде нежели петух трижды пропоет, ты от меня отречешься. Et Jésus a dit qu'avant que le coq puisse chanter 3 fois, tu vas me renier. И читая Библию, мы видим, что это так и случилось. Et quand nous lisons la Bible, nous voyons c'est ce qui est arrivé. Он трижды 3 fois, был проверен, как сказал Иисус Христос. il a été vérifié comme avait déclaré Jésus-Christ. И трижды он не сдал экзамен. Et 3 fois, il n'a pas donné l'examen. Трижды он отрекся. 3 fois, il a renié Jésus. Я хочу просто, не вдаваясь сильно туда в подробности, просто хочу сказать один стих, который мы иногда понимаем также. Et pour ne pas aller trop en détail là-bas, je voulais dire qu'un verset que nous comprenons. Библия говорит, что если кто отрекется от меня в веке этом прелюбодейном, Et la Bible déclare s'il y a quelqu'un qui me renie dans ce siècle présent, то я отрекусь от него. et moi je vais me renier de lui. И когда мы видим продолжение истории Петра, Et quand nous voyons la suite de l'histoire de Pierre, мы видим, что такое Божья любовь. et nous voyons c'est quoi l'amour de Dieu. Аминь. Amen. Мы видим Божью любовь. Nous voyons l'amour de Dieu. Потому что Бог снова принял его. Parce que le Seigneur l'a encore repris. Покаяние все восстанавливает. Et il s'est repenti et la repentance remet tout à leur place.
Was pierwsze glawie Ewangelia Johanna Dans le chapitre 22, 21 21, l'évangile de Jean, napisana z 15 stika, ta historia после того, как Петр, он уже отрекся от Иисуса, когда Иисус пришел к нему теперь. c'est l'histoire quand le Pierre s'est régné de Jésus, et là Jésus est venu vers lui. И я упускаю много деталей, что когда они там кушали, Иисус пришел, там они приготовили покушать и так далее. Я просто беру разговор Иисуса с Петром. Bon, j'enlève les détails ici, je prends juste la conversation de Jésus-Christ avec Pierre. Когда же они обедали, с 15 стиха, Иисус говорит Симону Петру: «Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси ангцев моих». Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему: «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». Говорит ему в третий раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его: «Любишь ли ты меня?» И сказал ему: «Господи, ты все знаешь, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси овец моих». L'évangile de Jean, le chapitre 21, le verset 15 au verset 18. Après qu'ils eurent mangé, Jésus dit à Simon-Pierre: Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que m'aimes ceci? Il répondit: Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit: paie mes agneaux. Il lui dit une seconde fois: Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre lui répondit: Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit: paie mes brebis. Il lui dit pour la troisième fois: Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois. M'aimes-tu? Il lui répondit: Seigneur, tu sais toutes choses. Tu sais que je t'aime. Jésus lui dit: paie mes brebis. Амен. Амен. Итак, мы когда читаем это, мы можем сказать, ну что, к чему Иисус как бы прицепился к нему. Et, si Ну nous любишь ты lisons- меня. Он же ответил, же ты знаешь, ну любишь ты меня. То есть, почему? et quand nous lisons ce passage biblique, nous pouvons nous poser la question: qu'est-ce que Jésus voulait entendre de lui? Parce qu'il a répondu à sa question. А в 15 стихе, Dans le verset 15, когда Иисус говорит: «Симон Ионин, любишь ли ты меня больше?» quand Jésus lui a dit: Simon Pierre, est-ce que tu m'aimes plus que ceci? Слово «любить» здесь, это слово «агапе». Le mot ici, aimer, c'est le mot agapé. То есть слово, которое здесь, когда Иисус спрашивает, то есть любишь ли ты меня, именно любовь, как Бог любит. То есть как вот, любишь меня этой любовью, именно как наивысшая, любишь ты меня именно этой любовью. Et la question qui est posée ici, et le mot qui est utilisé ici, c'est le mot agapé. Jésus voulait lui demander: est-ce que tu m'aimes comme de l'amour du Seigneur, comme le Seigneur aime? И Петр отвечает: Et Pierre répond: ты знаешь, что я люблю тебя. tu sais que je t'aime. Но слово здесь, которое как люблю переведено, это слово «филео». Et ici, là, le mot, quand il dit tu sais que je t'aime, le mot qui est utilisé, c'est philéo. То есть дружественное, то есть как друга. C'est-à-dire que je t'aime comme mon ami. Вы понимаете, уже вот Иисус спрашивает, то есть это мы с вами читаем, люблю, мы не понимаем, о чем Иисус говорит. Второй раз. Иисус спрашивает, стих 16. Еще говорит ему в другой раз: «Симон Ионин, любишь ли ты меня?» Опять слово «агапе», как любишь. Et il dit une seconde fois: Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Ici, le mot aimer, c'est agapé. И Петр отвечает: И ты Петр знаешь, рépondit: что я люблю тебя. Опять слово «филео». Oui, tu sais que je t'aime. Alors, le mot aimer ici, c'est philéo. То есть он говорит: ты же как-то говорил там, что ты любишь там прямо как... Вот, ты любишь ли ты меня, как Бог любит, на самом деле все. И Он tu говорит: as dit не, я тебя люблю, но как друг. Jésus lui a posé la question là-bas: tu as déclaré que tu m'aimais. Est-ce que tu m'aimes comme Dieu aime? Pierre lui dit que И non, второй раз je Иисус t'aime. спрашивает: ну, ты любишь меня, как именно агапе? Et la troisième fois, Jésus lui pose la question: est-ce que m'aimes-tu comme l'amour qu'on dit agapé? Он во второй раз ответил: ты знаешь, я люблю тебя. Опять филео. Et il répond pour la deuxième fois: tu sais que je t'aime, mais ce mot aimer, c'est philéo. И третий раз Иисус спрашивает: Et pour la troisième fois, Jésus lui repose la Симон question: Ионин,
lubisz li ty меня? Simon Pierre, m'aimes-tu? I w trzeci raz Isus spрашивает słowa phileo. Et la troisième fois, quand Jésus lui a posé la question, le mot amour ici, c'est philéo. Lubisz li ty меня как друга? Est-ce que tu m'aimes comme un ami? И здесь Et ici, Петр опечалился, что в третий раз спросил его, любишь ты меня? И сказали ему, Господи, ты все знаешь. Ты знаешь, что я люблю тебя. Ты знаешь, что я тебе тоже филео. et ici, Pierre fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois. M'aimes-tu? Et il a répondu, Seigneur, tu sais toutes choses et tu sais que je t'aime. Ici, l'amour, c'est philéo. То есть, вот, если мы не понимаем значение этих слов, которые они были, для нас разговор как бы таким, ну, своего рода, как, не то что пустым, но почему придирается, так скажем. Et si nous ne comprenons pas la signification des mots ici, cette conversation sera pour nous comme vaine. On ne va pas comprendre pourquoi il lui pose autant de questions. Потому что Петр в том, что он говорит, что никто не предаст, даже если они предадут, я такой, я настолько с тобой и так далее, до конца пойду с тобой и так далее. Это было немножко преувеличено. Я настолько люблю тебя, что я готов умереть, я готов отдаться, я готов все. Et Pierre, quand il lui disait que je t'aime, je ne vais jamais te trahir, je serai avec toi, je suis prêt à donner ma vie pour toi. Поэтому Иисус задал ему этот вопрос. А ты вообще, то, что ты имел в виду тогда, что ты меня любишь, там как Бог, все, вообще оно, так оно есть или по-другому? Он говорит, не, Иисус, ты не так понял. Вообще я люблю тебя как друга. Et ici, Jésus lui pose la question, toi, ce que tu disais là-bas, que tu m'aimes, tu peux donner tout pour moi, est-ce que vraiment tu m'aimes? Et là, Pierre lui dit, non, Seigneur, tu n'as pas compris, je t'aime comme un ami. Поэтому очень важно, Voilà pourquoi il est très important чтобы мы, прежде всего, понимали именно саму как бы суть этого слова et que nous «любить». comprenons nous-mêmes d'abord le fondement de ce mot. И иногда это поможет нам просто, как сказать, не бросаться словами в ветер. Et parfois, ça va nous aider de ne pas lancer les mots juste comme ça en l'air. Особенно молодые люди, когда как-то с сестрами вот, начинают общаться, иногда пацаны, как подростки, знаете, иногда вот они громкие слова очень часто говорят сразу, люблю всю жизнь, все. Souvent, c'est les jeunes hommes, quand ils sont en présence des sœurs, lancent des grands mots que je t'aime, toute ma vie, il n'y a que toi. Мы читали с вами притчи 3, 5, 6. Надейся на Господа всем сердцем твоим. Et nous avons lu avec vous le Proverbe chapitre 3 qui a dit confie-toi en tout ton cœur à Yahweh. И мы с вами понимаем прекрасно, что для того, чтобы кому-то довериться, ну, минимум ты должен знать этого человека. Et nous savions avec vous pour se confier à une personne, il faut au minimum connaître cette personne. Или же, Ou bien, скажешь, что если люди, пастор, ты всегда знаешь все, которым ты доверяешь, нет. pasteur, tu veux dire quoi? Tu connais tout le monde que tu fais confiance? Non. Или ты знаешь этого человека, которому ты доверяешь. Ou bien tu connais cette personne auquel tu fais confiance? Или же Ou bien ты знаешь хорошо человека, который, как сказать, который поручился, который сказал, ну, другому, который тебе представил другого человека. Допустим, вот я здесь, моя жена уехала, допустим, в Украину, когда это было. Есть друзья. Я созваниваюсь, я говорю, пожалуйста, друзья, жена приезжает, позаботьтесь о ней. Вы понимаете, она, возможно, их не знает досконально. Но я их, возможно, знаю, это мои друзья, я их знаю до конца. Она знает, что их мои друзья, но с ней никаких отношений. Но я знаю, что мои друзья, я говорю, она придет такой день, пожалуйста, позаботьтесь, чтобы встретили, там, устроили, потом провожали в аэропорт, пожалуйста, твоя голова отвечает. Et parfois, il y a des gens, on fait confiance parce qu'on vous a référé. Je prends un exemple. Quand ma femme est partie, par exemple, en Ukraine, j'ai des amis qui sont là-bas, je les ai appelés, je dis que ma femme arrive, occupez d'elle, recevez-la à l'aéroport parce que de ça dépend ta tête. Et ces gens-là, par cette confiance-là, ma femme peut se confier à ces personnes. То есть, лично она их не знает. Personnellement, elle ne connaît pas ces Или она personnes. знает их, она их знает, но не настолько. Ou bien elle les connaît de façon générale seulement. Но я их лучше знаю, намного. И я знаю, что если я доверяю, говорю, это моя жена приезжает, пожалуйста, что-нибудь сделайте. Et moi, je connais ces personnes et je leur dis, c'est ma femme qui vient en Ukraine, s'il vous plaît, occupez-vous d'elle. Поэтому обычно для того, чтобы доверить кому-то или довериться кому-то, мы обычно или знаем сами этого человека, или же
мы знаем того, который их хорошо знает. Souvent, pour faire confiance à une personne, ou bien se confier à une personne, soit nous-mêmes nous connaissons cette personne, ou bien nous connaissons des personnes qui nous ont référé à cette personne. И по отношению к Богу точно так же. Et par la relation avec Dieu, c'est exactement de la même façon. Как же я могу довериться Богу, если я Его не знаю? Comment je peux me confier en Dieu si je ne le connais pas? Если я Его не видел? Si jamais je ne l'ai jamais vu. Как довериться Ему? Comment se confier en lui? Зачем? En quoi? Pourquoi? Давайте посмотрим, что Библия может нам сказать по этому поводу. Et nous allons voir ce que la Bible peut nous dire par rapport à cela. Матфея 11:27. Dans le livre de Matthieu, le chapitre 11, le verset 27, Написано тут такие слова. il est écrit les mots suivants. Все предано мне Отцом. Это Иисус говорит. Все предано мне Отцом моим. И никто не знает Сына, кроме Отца. И Отца не знает никто, кроме Сына. И кому Сын хочет открыть. Matthieu, le chapitre 11, le verset 27. Toutes choses m'ont été données par mon Père. Et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. Personne non plus ne connaît le Père si ce n'est le Fils. Et celui à qui le Fils veut le révéler. Amen. Итак, Et voilà. это слова нашего Господа Иисуса Христа. Ce sont les paroles de notre Seigneur Jésus-Christ. Давайте откроем тоже с вами Евангелие от Иоанна, 8 главу. Et nous allons également ouvrir l'évangile de Jean, le chapitre 18, 8 глава, le chapitre 8, с 15 à partir du verset 15. Иоанна 8, Jean 8, Смотрите, regardez. я просто читаю стих 19. Ну, Et хорошо. je lis le verset 19. Hein? Ну, хорошо, с 15 давайте. Ok, à partir du 15. Вы судите по плоти. Я не сужу никого. А если и сужу я, то суд мой истинен, потому что я не один, но я и Отец, пославший меня. А в законе вашем написано, что двух человек свидетельство истина. Я сам свидетельствую о себе, и свидетельствует о мне Отец, пославший меня. Тогда сказали ему: где твой Отец? Иисус отвечал: вы не знаете ни меня, ни Отца моего. Если бы вы знали меня, то знали бы и Отца моего. Le verset 15. Vous jugez selon la chair. Moi, je ne juge personne. Et si je juge, mon jugement est vrai. Car je ne suis pas seul, mais le Père qui m'a envoyé est avec moi. Il est écrit dans votre loi que le témoignage de deux hommes est vrai. Je rends témoignage de moi-même et le Père m'a envoyé rend témoignage de moi. Ils lui dirent donc: où est ton Père? Jésus répondit: vous ne connaissez ni moi ni mon Père. Si vous ne me connaissiez, vous connaîtrez aussi mon Père. Я думаю, что вы уже немножко видите, куда я, к чему я клянусь. Vous voyez déjà où est-ce que nous allons? Потому что для того, чтобы довериться кому-то, Pour faire confiance à quelqu'un, или я должен его лично знать, ou bien je dois le connaître personnellement, или же я доверяюсь ou bien je fais confiance тому, кто его лично знает. à une personne qui connaît cette personne personnellement. Иисус в Матфея здесь говорил: Jésus, dans le livre de Matthieu, disait: Отца не знает никто. personne ne connaît le Père. Окей. Отца никто не знает. Personne ne connaît le Père. И я предполагаю, Et je pense, если я задам, допустим, вопрос такого рода, Моисей знал отца? si je pose la question de cette nature, est-ce que Moïse connaissait le Père? Вы понимаете, нам уже сложно ответить, потому что мы как бы знаем, что Моисей знал Бога, он знал, но он говорил, написано, Моисей, он говорил лицом к лицу.
Et No znali on Bog pa naстоящий, это другой вопрос. il sera difficile pour nous de répondre parce que nous savons, il est écrit que Moïse a parlé face à face avec Dieu. Mais est-ce qu'il le connaissait? И Иисус говорит, что никто, Jésus dit, personne ne connaît le Père. если он сказал никто, значит ни Моисей, ни Иеремия, там, ни Иосиф, ни Яков, там, ни Авраам. S'il dit personne, ça dit que ni Moïse, ni Jacob, ni Abraham, personne ne connaît le Père. Они знали какую-то, Иисус говорит, знать это в полноте. Они знали какую-то грань, возможно, Отца. Il connaissait une partie, un angle du Père, mais pas tout le Père. Amen. Я же из Библии. Amen. Je lis dans la Мы Bible. идем, я говорю, это учение, мы будем идти мало-помалу, просто верю, что Бог, Он благословит нас. Je Amen. dis que c'est un enseignement, nous allons petit à petit et Dieu va nous bénir. В Иоанне 10:30 Он уже говорит, я и Отец одно. Dans l'évangile de Jean 10, 30, il dit, moi et mon Père, nous sommes un. Amen. Он говорит, я и Отец, мы одно. Il dit, moi et le Père, nous sommes un. И если мы откроем также с вами Иоанна 14 главу, Et si nous ouvrons l'évangile de Jean, le chapitre 14, с 5 по 11, du verset 5 au verset 11, повторяю, что это учение, поэтому обычно учение мы много открываем, читаем, это не просто проповедь, поэтому, пожалуйста, я думаю, что это хорошо. Мы должны видеть, как оно есть. et je répète que c'est un enseignement, voilà pourquoi nous devons ouvrir beaucoup de passages bibliques et nous devons le voir nous-mêmes. С 5 стиха написано, Фома сказал ему, Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь. И Иисус сказал ему, я путь, и истина, и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. Если бы вы знали меня, то знали бы и Отца моего. И отныне знаете его, и видели его. Филипп сказал ему, Господи, покажи нам Отца, и довольно для нас. Иисус говорит ему, сказал ему, сколько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп. Видевший меня, видел Отца. Как же ты говоришь, покажи нам Отца? Le verset 5. Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Jésus lui répondit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Et si vous me connaissiez, vous connaîtrez aussi mon Père. Et dès maintenant, vous le connaissez et vous l'avez vu. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père. Et cela nous suffit. Jésus lui dit, il y a si longtemps que je suis avec vous, et tu ne m'as pas connu, Philippe. Celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, montre-nous le Père? Amen. Amen. Итак, все очень просто. Иисус говорит такие слова. Видевший меня, видел Отца. Jésus dit ici des mots faciles, dit, celui qui m'a vu, il a vu le Père. Видевший меня, видел Отца. Celui qui m'a vu, il a vu le Père. Ну, Филипп, конечно, говорит, ну, понятно, там, ты говоришь, ну, все-таки покажи Отца. Philippe dit, oui, on comprend, tu parles, mais montre-nous quand même le Père. Да, может быть, он себя там где-то спрятан, ну, видевший меня, видел Отца. Ну, понятно, ты сказал это, ну, все-таки, знаешь, ну, теперь покажи. Et il dit, oui, peut-être il s'est caché en toi quelque part parce que tu as dit, celui qui m'a vu a vu le Père, mais maintenant, montre-nous le Père. Иисус отвечает, Jésus lui répond, сколько времени я с вами? И ты спрашиваешь, видевший меня, видел Отца. il dit qu'il y a si longtemps que je suis avec vous, et tu me poses encore la question. Celui qui m'a vu a vu le Père. Итак, Et voilà. то, что мы читали в притчах, Ce que nous avons lu dans le чтобы proverbe, мы доверяли Господу во всех путях. et que nous faisons confiance, que nous nous confions en Dieu dans toutes nos Мы voies, уповали на Него, et que nous remettons notre confiance en lui, не на свой разум, pas sur notre intelligence. но как же мне полагаться на Бога, на Господа, если я Его не знаю? Comment je peux me confier en Dieu ou bien dans le Seigneur que je ne connais pas? И Иисус теперь говорит здесь. Jésus dit maintenant ici, Я взял многие случаи, разные места Писания, j'ai pris beaucoup de contextes bibliques ici,
Kada Isus, tos farisei mgavarele, to sasimi uchinikami, sto farisei ni uznavani vont atsa, sto uchiniki ni uznavani vont atsa. Et j'ai pu des moments là où Jésus a parlé avec les pharisiens, que les pharisiens ne connaissaient pas le Père, ou que les disciples ne connaissaient pas non plus le Père. Tiens, katribuile, kakbi daleko at niveau ni takskajem farisei etami uchicheli zakoniki, anini znali atsa, skajem no kharsho ni znali patamusho ni buli radam slim. A uchiniki katrusimbili pastayana, to ni znali. Et ceux qui étaient loin de Jésus, les pharisiens, les enseignants de la loi, qui ne connaissaient pas le Père parce qu'il était loin, on peut le comprendre. Mais les disciples qui étaient proches de Jésus, eux ici, ils ne connaissaient pas le Père. Le Père est en moi et moi je suis dans le Père. Drugimi slavami, En d'autres mots, ya i atiet adno. moi et le Père, nous sommes un. Yesliti minia uje uvidil. Et si tu m'as déjà vu, Yesliti smog samno saplika satsa. et si tu peux avoir un contact avec moi, Yesliti smog papas padmayim vliyaniem. et si tu peux être sous mon influence, Vmayom akrujenie. si tu peux être dans mon entourage, Znači ti v akrujenie atsa. ça veut dire que tu es dans l'entourage du Père. Ti pod vliyanie atsa. Tu es sous l'influence du Père. Znači jesti mina videl ti uje videl atsa. Ça veut dire que si tu m'as vu, tu as déjà vu le Père. Итак, Иисус говорит, что я и Отец одно, мы одно, поэтому, когда ты со мной разговариваешь, считай, что ты разговариваешь с Отцом. Jésus a dit que moi et le Père, nous sommes un. Quand tu parles avec moi, ça veut dire que tu parles également avec le Père. Иисус Христос, Jésus-Christ, Он единственный путь, il est le seul chemin. как знать Бога, Comment connaître Dieu? как знать Отца. Comment connaître le Père? Единородный Сын, Он явил. Иисус явил Отца нам. Le Fils unique qui nous a révélé le Père. Самая лучшая картина о Боге, которую можно нарисовать в кавычках. On pourrait dire le meilleur tableau que le Père peut dessiner. Самая лучшая картина, которую мы можем нарисовать о Боге, Le meilleur portrait que nous pouvons dessiner de Dieu, это Иисус Христос и завершенное Его действие на кресте. et c'est Jésus-Christ et l'accomplissement de son œuvre sur la croix. Амен. Amen. Самое, то есть, когда мы хотим увидеть Отца, нам нужно увидеть Иисуса Христа и Его жертвы полностью оплачено на кресте. Et quand on dit que je veux voir le Père, nous devons voir Jésus-Christ et nous devons voir tout ce qu'il a accompli sur la croix, le prix qu'il a payé. Потому что никто не сможет увидеть Отца так. Parce que personne ne peut voir le Père de Это cette Писание. C'est la parole. Но Сын явил нам Отца. Mais le Fils nous a révélé le Père. Он единственный. Il est le seul. Il est unique. Благая весть La bonne nouvelle заключается, se traduit en ceci. это то, что Иисус сделал нас на кресте, но также то, что Иисус открыл нам Отца. C'est ce que Jésus a accompli sur la croix et encore du fait que Jésus nous a révélé le Père. Амен. Amen. Амен. Amen. Иисус открыл Отца. Jésus a révélé le Père. Теперь нам нужно довериться Богу, довериться Отцу, то нам нужно или самим Его знать, видеть Его, но или же, если мы не знаем и не видим Его, то мы знаем тот, который как бы представляет Его. Et si nous devrons voir le Père, le connaître, le faire confiance, soit nous le connaissons directement, ou bien nous devons connaître celui qui le représente. Амен. Amen. Мы можем или Его напрямую знать Отца, Ou bien nous pouvons connaître personnellement, directement le Père. но поймите, это учение, да? Когда я говорю, c'est un enseignement. иногда мы можем, ну я христианин, я знаю, Бог это мой Отец, я закладываю фундамент, хорошо? Souvent, nous les chrétiens disent, bon, moi je suis chrétien, je connais le Père. Non, moi je mets ici le fondement. Я просто хочу опередить. Je vais juste aller en Ты avant. сам по себе Отца не знаешь. Ты просто знаешь Отца, потому что ты во Христе. Ты в Иисусе. Так как Иисус знает Отца, поэтому ты начнешь узнавать Отца. Et Хорошо. toi-même, Чтобы tu ne connais pas le мы Père. ушли дальше. Tu connais le Хорошо. Père parce que tu es en Jésus-Christ et tu connais Jésus-Christ. Voilà pourquoi tu connais le Père. On continue. Амен. Амен. Просто чтобы не... Потому что иногда идешь, люди берут какие-то совершенно... Как это так? Я же знаю то. Учение, это не так. Учение, мы эволюция, как сказать, мы прогрессируем. Et souvent, les gens souvent se poser la question, mais moi je connais le Père. Non, ça c'est l'enseignement. Dans l'enseignement, on progresse. Итак, Et voilà. люди
sami po себе не знают Отца. Les gens en eux-mêmes ne connaissent pas le Père. Иисус говорит, Jésus déclare, хочешь увидеть Отца, veux-tu voir le Père? хочешь знать Бога, Veux-tu connaître Dieu? посмотри на меня. Regarde à moi. Стоп, Stop. Иисус. Jésus. Ну, ты хочешь сказать, что Бог, который в Ветхом Завете был, Бог, который был, то есть как бы, Tu veux dire quoi? Dieu qui était dans l'Ancien Testament, entre parenthèses, это ты? c'est toi? Если ты хочешь знать Бога, который был в Ветхом Завете, Si tu veux connaître Dieu qui était dans l'Ancien Testament, это я. c'est moi. Аминь. Amen. Подожди. Знаете, когда был потоп, Ça dit que quand il y avait le déluge, то есть это ты. c'était toi? Хочешь увидеть Бога, на самом деле какой Бог, это я. Tu veux voir qui est Dieu en réalité, c'est Dieu. Немножко это может не вкладываться в нашем разуме или мышлении. Souvent, ça ne rentre pas trop dans notre manière de penser, dans notre intelligence. Но я знаю, куда мы идем. Je sais où nous allons. Итак, Et voilà. первое послание Иоанна, 4 главу, Le premier épître de Jean, le chapitre 4, я почитаю 2 стиха, 8 и 16. je vais lire 2 versets, 8 et 18. И 16. Et 16. Написано такие слова. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Le verset 8, il est écrit, celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь. И пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Et nous avons connu l'amour que Dieu a pour nous. Et nous y avons cru. Dieu est amour, et celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu, et Dieu demeure en lui. 4:8 1 Иоанна написано Бог есть любовь. Dans le premier épître de Jean, le chapitre 4, le verset 8, il est écrit « Dieu est amour, Бог есть любовь. Dieu est amour. Это не означает, что Бог любит. Ça ne veut pas dire que Dieu aime. Бог, Он весь есть любовь. Ça veut dire que Dieu en lui tout, il est amour. Повторяю, Je répète, Бог любит. Dieu aime. Но это какое-то просто маленькое, знаете, какое-то производное. То есть это его природа. Это его сущность. C'est la nature de Dieu, c'est sa source qu'il est amour. Бог есть любовь. Dieu est amour. И это не любовь, как говорят, филио или там сторге или эрос, нет. Это любовь агапе. C'est pas l'amour philos, ergo, ou bien c'est l'amour qu'on appelle agapé. Бог есть любовь. Dieu est amour. И на вопрос, который я задавал в начале, есть Бог любит нас, это наша тема. Вопрос, а почему же Он любит нас? À la question que j'ai posée en début, notre thème c'est Dieu nous aime. La question pourquoi Dieu nous aime, И я сказал, j'ai dit, как мне кажется, comme j'ai cru comprendre, по крайней мере, то, что касается меня лично, en principe, ce qui me concerne нет personnellement, таких причин или оснований, чтобы Бог мог меня любить. il n'y a pas de raisons qui font que Dieu pouvait m'aimer. Но Он все же говорит, что Он любит. Mais il me dit, il Почему? il t'aime. Pourquoi? Вопрос или же ответ прост. La question ou bien la réponse est simple. Бог любит тебя, Dieu t'aime, Бог любит меня, Dieu m'aime, Бог любит нас, Dieu nous aime потому что Он есть любовь. parce qu'il est amour. Любовь Божья к тебе не потому, что мы что-то делаем, но просто потому, что в Его натуре, в Его сущности
on jest любовь. Теперь вопрос твой возникает. Иисус говорит, Бог это я. Кто хочет видеть Отца, он увидит меня. Я есть любовь, Бог есть любовь. Господи, ну тогда неужели, когда был потоп, это был ты тот же Бог? Да, я. Dieu dit que Dieu est amour. La question qu'on se pose, quand il y avait le déluge, tu te poses la question, c'était toi ou il dit oui, c'est moi. Почему? Pourquoi? Это сложный вопрос христианства. C'est une question difficile dans le christianisme. Ты любовь, Tu es amour, ты любишь. tu aimes. И как обычно, один из первых вопросов, как только вопрос, почему маленькие дети умирают? Обычно такие вопросы, да? Почему землетрясение, почему войны? Это обычные вопросы, которые есть. Я честно, исчерпывающий ответ не знаю. Я знаю одно, Бог есть любовь. И Souvent on se pose la question, on dit pourquoi il y a un tremblement de terre, pourquoi les nouveau-nés meurent. Je ne connais pas la réponse. Tout ce que je sais, Dieu est amour. И в определенных случаях, знаете, те, как об этом говорят, что те решения, которые мы принимаем, Dans certaines situations, les décisions que nous prenions, они могут привести к определенным elles peuvent nous amener à certaines последствия. Но обычно последствия всегда окрашены негативным, да? Всегда последствия считаются негативными. Но к определенным результатам, скажу так. qui peuvent nous amener à certaines conséquences. Souvent, les conséquences, on les voit négatives, disons, à certains résultats. И эти результаты, они могут быть положительные, Et ces résultats peuvent être positifs, они могут быть отрицательные. ils peuvent être négatifs. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что в Боге нету тени перемен, он, как сказать, в Боге нету зла. et en Dieu, il n'y a pas de méchanceté. Бог есть любовь. Dieu est amour. Но определенные нами принятые решения, или же, кроме этого, есть также дьявол, враг душ человеческих, который, как сказать, посягает на судьбы людей. И для того, чтобы люди видели это как работу Бога. Если он любовь, почему он такой допускает? Но дьявол трудится для того, чтобы погубить людей. Бог есть любовь, Бог любит людей, и Бог желает спасти людей. Et souvent, certaines décisions que nous prenons, et également il y a le diable qui veut toucher sur l'appel des gens, il fait des choses de telle sorte qu'on puisse penser que c'est Dieu qui est à l'origine de cela. Mais Dieu aime les gens, Dieu aime le monde, Dieu est amour, et Dieu veut que les gens soient sauvés. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Бог есть любовь. Dieu est amour. Эти слова достаточно для нашего разума, чтобы мы запомнили их. Их немного. 3. Бог есть любовь. Ces mots sont assez pour que nous puissions les retenir dans notre intelligence. Dieu est amour. Il y en a 3. И Dieu в est его любви он любит тебя, какой ты есть. dans son amour, il t'aime comme tu es. Вот. В его любви Dans son amour, он любит тебя. il t'aime, Он любит тебя. il t'aime, Он любит меня. il m'aime. Нам иногда как люди сложно немножко поверить, что Бог любит нас, потому что так или иначе все, что мы делаем, мы проецируем, исходя из того общества, в котором мы находимся, из воспитания первого Бога, которого мы видим, это родители. Et souvent, quand il est difficile pour nous de comprendre, quand on dit que Dieu nous aime, parce que nous nous projetons dans la société de l'éducation que nous avons, les premières personnes que nous voyons comme Dieu, ce sont les parents. То есть, поймите правильно, родители это не боги, но в смысле... Je ne dis pas les parents sont Dieu, mais je donne l'idée. Поэтому, Voilà pourquoi, когда нам говорят, что Бог любит нас, quand on nous dit que Dieu nous aime, иногда parfois, это ça veut dire не вкладывается в нашем разуме. cela ne rentre pas dans notre manière de comprendre, dans notre compréhension. Однажды я был на служении, Un jour, j'étais dans un culte и молились просто о Божьей любви, именно об отцовской любви. Тема была отцовство.
on priait pour l'amour de Dieu, l'amour du Père. Le thème était La paternité. la paternité. Отцовство Бога. La paternité de Dieu. И одна девушка, молились, тоже вышла на Elle se молитву. sortit également pour qu'on prie pour elle. И просто когда проповедник подошел и говорит, что, знаешь, как Бог – это твой отец. Quand le prédicateur est sorti, il a dit, tu sais, Dieu c'est ton Père. Бог – отец, и Он любит тебя. Dieu est le Père et il t'aime. Но если вы увидели реакцию этой девушки, Et si nous avons vu la réaction de cette fille en ce moment, начала кричать, орать. elle a commencé à Нет, crier, non, non, потому что parce que вот ассоциация, которая у нее была, что Бог – это отец, который любит меня, и она, в кавычках, знает, какая любовь была у отца по отношению к ней. et l'association qu'elle avait que Dieu est И отца amour, земного, да, отца земного, да. et par rapport à l'amour qu'elle a connu de son Père qu'il a mis au monde, Это ей не внушало радость, et ça ne le faisait pas plaisir. потому что для нее Pour elle, у меня и так один отец любили, и тот второй тоже, который меня будет любить. et ici comme si j'avais un Père qui m'aime entre parenthèses, et là je vais avoir Dieu le Père qui va également m'aimer. Оно не могла как совмещать, да? То есть совмещать или же совладать с этой мыслью о том, что Бог тоже отец, который любит ее. Elle ne pouvait pas contenir ça dans sa compréhension que Dieu est également le Père qui l'aime. Потому что мы с вами, когда мы говорим, что Бог любит нас, мы проецируем любовь, как по нашему пониманию мы знаем. Et voilà pourquoi vous et nous, quand nous disons que Dieu aime, nous projetons l'amour comme nous connaissons par rapport à notre compréhension. И если дома обычно родители, мы как бы говорим, мы любим, потому что ребенок что-то хорошее сделал, приносит хорошую оценку, и все, ты говоришь, я тебя люблю. И когда что-то плохое, мы не говорим люблю, то есть получается, что она как бы, ребенок или он заслуживает эту любовь каким-то образом. Et nous, souvent, comme les parents à la maison, quand l'enfant amène de bons résultats, nous lui disons, nous t'aimons, mais quand il amène de mauvais résultats, nous ne le disons pas. C'est comme si on fait comprendre à l'enfant que l'enfant doit mériter cet amour. То есть, как бы, возможно, мы так, как не придаем как значимости, но так выходит, что как бы из-за действия, которые совершают хорошие действия, мы, я тебя люблю, но когда что-то не то, эта фраза не выходит. Et certainement, peut-être nous ne le faisons pas sentir comme ça, mais cela apparaît de la sorte. Quand l'enfant amène de bonnes notes, tu dis qu'on aime, mais quand c'est de mauvaises notes, on ne dit pas que je t'aime. И когда человек приходит к Богу, Et quand la personne vient à Dieu, и ему говорят, что Бог тоже, как отец, тебя любит, et on lui dit que Dieu est également comme le Père qui t'aime, он говорит, человек начинает понимать, что по моим поступкам не то, что заслуживает любовь, вообще заслуживает тут. la personne comprend que par rapport à mes agitations, Наказание, я скажу проще. je ne mérite pas qu'on puisse m'aimer, mais plutôt je mérite qu'il y ait un jugement ou bien des conséquences sur moi. Потому что для нас любовь ассоциируется Parce que pour nous, l'amour est associé на определенные заслуги хорошего поведения, хороших оценок. Мы папе угодили, помыли посуду вовремя, подметали вовремя. Вот это как бы, то есть наши дела, есть то, за что. Et pour nous, nous avons la compréhension qu'on nous aime parce que nous avons le Защо? mérité. Nous avons fait quelque chose, nous avons lavé les assiettes, nous avons fait ceci, ce qu'on nous a demandé. Вы поймите правильно, да? То есть très bien. эта тема, она обширная. C'est un thème qui est vraiment très profond. Я закладываю фундамент, мы пойдем дальше. Je Аминь. mets juste le fondement et nous allons continuer. Amen. Поэтому, Божья любовь, которая агапе, L'amour de Dieu qui est agapé, о которой написано в 13 главе Коринфянам, qui est écrit dans le chapitre 13 du Corinthiens, она любит, невзирая, есть заслуги, нет ничего, Бог любит за что? Просто так. elle aime sans mettre l'emphase sur les mérites. Dieu aime juste parce qu'il aime. И это то, что мы называем безусловной любовью. C'est ce que nous disons, un amour sans condition. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. Бог любит тебя безусловно. Dieu t'aime sans condition. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout.
Alléluia. Alléluia. Bog lubit тебя, безусловно, и Бог любит меня тоже, безусловно. Dieu t'aime, Dieu m'aime aussi sans condition. И нам нужно это просто принять для себя. Et nous devons le recevoir pour nous-mêmes. Я просто верю, что Бог благословит нас через это учение. Мы возьмем где-то 3 собрания у нас будет по этому учению. Je crois que Dieu va nous bénir au travers de ces enseignements. Nous allons prendre peut-être 2-3 cultes. Иисус Христос, Et Jésus-Christ, именно Он раскрыл Отца. c'est lui qui a révélé le Père. Именно Он показывает нам Отца. C'est lui qui nous montre le Père. Нету 3 Бога. Il n'y a pas 3 dieux. Нету Бога Ветхого Завета и Бога Нового Il n'y Завета. a pas un Dieu de l'Ancien Testament et le Dieu du Nouveau Testament. Нету Бога злого, который был в Ветхом Завете, а Бог добрый, который в Новом Завете. Il n'y a pas le Dieu méchant qui était dans l'Ancien Testament et le Dieu gentil qui est dans le Nouveau А то мы Testament. могли бы сказать, Et parce que nous pouvons dire Бог Ветхого Завета такой злой, а Иисус Христос Новый Завет, ну вот Он Бог. que Dieu qui était dans l'Ancien Testament, il était méchant. Et Поэтому Иисус Jésus-Christ, сказал, я и Отец одно. Тот Бог, который вы читаете, это был я, тот же самый Бог. Если вы видели меня, то, что я делаю, именно Он такой же, тот же характер. На самом Jésus деле. a dit, moi et le Père, nous sommes un. Si vous m'avez vu, vous avez vu le Père. Celui que vous avez vu là-bas, c'était moi également. Амин. Аминь. Моисей его не знал до конца. Moïse ne le connaissait pas. Авраам не знал его. Abraham ne le connaissait Давид, pas. который был человеком по сердцу Бога, он не знал до конца. David, qui était une personne par rapport au cœur de Dieu, ne le connaissait pas jusqu'au fond. Никто не знает Бога, кроме меня. Ну, Personne ne connaît Иисус Dieu. говорит. Не я Si, говорю, а c'est Иисус moi. говорит. C'est Jésus qui dit cela. Никто не знает Бога, Personne ne connaît Dieu, кроме меня. à part moi. Поэтому нам, для того, чтобы знать Бога, Voilà pourquoi nous, pour connaître Dieu, так как Он уже здесь, Он говорит, кто видит меня, видит Отца, кто знает меня, знает Отца, кто примет от меня, примет от Отца, поэтому мы приходим к Нему. comme il est ici, il a dit, celui qui m'a vu a vu le Père, celui qui prend de moi prend le Père. Voilà pourquoi nous venons à lui. Амин. Amen. Давайте просто будем молиться немножко Et nous allons prier un tout в своих petit peu сердцах, de nos cœurs. чтобы Бог дал нам откровение об этой любви. Que le Seigneur nous donne la révélation de cet amour. Чтобы в продолжение этой темы просто Бог раскрывал нам, мы могли увидеть, как Отец любит Et нас. que dans la continuation de ce thème, que le Seigneur nous montre comment il nous voit le И Père nous что aime. подразумевается под этим? Et qu'est-ce qu'on veut dire par cela? Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Мы величаем и прославляем Твое имя. Et nous élevons et nous adorons ton nom. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за Твою любовь. pour ton amour. Спасибо, Господь, Merci, Seigneur, что Ты возлюбил que нас. tu nous as aimés en premier. Безусловной любовью, Господь. Sans condition. Господь Бог, она безусловно Твоя любовь. Seigneur Dieu, ton amour est Боже, sans мы condition. блуждали каждый на своем пути. Seigneur, nous étourdissons Мы chacun были, dans son Боже, как chemin. овцы, не имеющие пастуха или пастыря, Господь. Nous étions comme des brebis qui n'avaient pas de pasteur. Но Ты нашел Tu нас. nous as trouvés. Господь, любовью вечно Ты возлюбил нас. Seigneur, tu nous as aimés d'un amour éternel. Господь, Ты возлюбил любовью вечно. Tu nous as aimés de l'amour éternel. Ты любишь нас, Tu Господь. nous aimes, Seigneur. Я молюсь об этом, Je prie pour cela. чтобы Ты давал нам откровение, Господь, Твоей любви. Que tu nous donnes la révélation de ton amour. Ты вел церковь, Боже, в этом откровении, Et que Господь. tu puisses conduire l'Église dans cette révélation. Открой каждому из нас Révèle à chacun d'entre nous, через Твоего Сына Иисуса Христа. au travers de ton Fils, Какую любовь Ты любишь нас? quel amour tu nous aimes. О, Господь, Oh Seigneur, откройся нам, как révèle любящего, comme celui qui как aime, любящего, comme celui qui aime, прощающего, comme celui qui pardonne, милующего, comme celui не qui pardonne. обращающего внимания на заслуг, которых нет, Celui qui ne Господь. regarde pas sur le mérite, Seigneur. Господи, Seigneur, у нас и так нет заслуг, nous n'avons pas non plus de mérite. но мы смотрим на Тебя, Nous Господь. regardons à toi, Мы Seigneur. поднимаем взор к небесам. Nous élevons nos yeux vers Мы le ciel. смотрим на тот, который идет по воде. Nous regardons à celui qui marche sur les Мы eaux. не говорим, что это призрак, мы говорим, это наш Господь. Et nous disons pas c'est un autre, c'est notre Seigneur. Он ходит по воде, Il marche sur les eaux. и в его любви Et dans son amour, он говорит, давайте ко мне. Вы И тоже venez можете chez ходить по воде. vous aussi vous pouvez marcher sur les eaux. Господь, спасибо Тебе. Seigneur, merci. Благодарим. И в Merci. Твоей любви, Et dans ton amour, когда Петр смотрел на Тебя, он шел по воде. et quand Pierre a regardé, toi tu marchais sur les Но в eaux. какой-то момент он начал уклонять свой взор. À un certain moment, il a commencé à détourner son И regard. он начал тонуть. Il a commencé В à... Твоей любви Et dans ton amour, ты простер к нему свою руку. tu as tendu ta main. Как ты сказал,
своем слове. Comme tu as dit dans ta Я parole, возлюбил тебя любовью вечно. je t'ai aimé d'une amour éternel. Поэтому простер к тебе мое благоволение. Pourquoi je te tends ma grâce. И Бог, ты простер к Петру свое благоволение. Seigneur, tu attends à Pierre. И ты вытащил его. Tu l'as fait sortir. Господь, спасибо, что ты вытаскиваешь каждого из нас. Seigneur, merci pourquoi tu me fais sortir chacun d'entre nous. О, Господь, из тех проблем, нужд, Боже, которые мы попадаем иногда, ты вытаскиваешь нас, потому что ты любишь Oh нас. Seigneur, des problèmes, des besoins desquels nous sommes, tu nous fais sortir parce que tu nous aimes. Спасибо тебе, Господь, Merci Seigneur за твою любовь. pour ton amour. Прославляем тебя Nous и t'acclamons. поклоняемся имени Et Твоему. nous adorons, nous élevons ton nom. Аллилуйя, Alléluia. аллилуйя, Alléluia. аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, Бог любит тебя, Dieu t'aime, Бог любит меня. Dieu m'aime. Какая бы ни была твоя жизнь, Peu importe ta vie, какая бы ни была ситуация, peu importe la situation, где бы ты ни оказался, peu importe là où tu t'es retrouvé, где бы ты ни оказался, peu importe là où tu te retrouves, Божья любовь l'amour de Dieu достаточно сильна, est tellement forte чтобы достать тебя, pour te prendre là où tu es, достать меня pour me из prendre любой трещины. de n'importe Где бы я ни оказался, peu importe où je me его рука sa main, достаточно elle est assez сильна, forte. его мысль не оттяжела, для того, чтобы помочь вытащить тебя. Pour t'aider, pour te faire sortir. Бог силен, Dieu est puissant. Бог силен, Dieu est puissant. и Он любовь. Et il est amour. Прими Божью любовь. Reçois l'amour de Dieu. Не сравнивай его с человеческой любовью. Il ne faut pas l'égaler avec l'amour humain. Поэтому ты не будешь понимать, как Бог тебя любит. Voilà pourquoi tu ne peux pas comprendre comment Dieu Бог t'aime. не твой отец, Бог не твоя мама, Бог не общество. Dieu n'est pas ton père, Dieu n'est pas ta mère, Dieu n'est pas la société. Бог не твой пастор, Dieu n'est pas ton pasteur. Бог не твой лидер. Dieu n'est pas ton Бог, Он leader. Бог. Dieu est Dieu. Он любит тебя намного Il больше. t'aime plus que cela. Он любит тебя. Il t'aime. Он любит тебя. Il t'aime. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит каждого из Que le нас. Seigneur bénisse Пусть chacun Бог d'entre хранит nous. нас. Que le Seigneur nous Мы эту protège. тему продолжим Nous allons continuer в cette следующий thème. раз. La prochaine fois. Аминь. Amen. Дайте Богу славу. Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.